bus is securely fastened. Your book is fully afraid. Armrest is down, the table is stored. Thank you. Добро пожаловать в Москву. Наш самолет совершил посадку в аэропорту Шереметьево имени Александра Сергеевича Пушкина, терминал Д. Местное время 11 часов 15 минут. Температура воздуха в районе аэропорта плюс 20 градусов Цельсия. Для вашей безопасности и безопасности пассажиров, которые находятся рядом с вами, настоятельно просим вас оставаться в креслах с застегнутыми ремнями безопасности и не открывать багажный полк.